Разжигаем костер с помощью вот такой китайской лупы. Для этого мы берем вот такой сухостой, разламываем его в труху и кладем в одну большую кучку. Дальше берем лупу и фокусируем максимально яркий луч света и направляем примерно в центр этой кучи. И ждем. Вот, огонь сразу загорелся. Кидаем небольшие палочки, чтобы он успел схватиться. Палочки должны быть максимально сухими.